и на сцену приглашаем девушку, которая порадовала нас замечательными ремарками, выступает у нас впервые, наверняка волнуется, поддержим Виктория Пасевич! Наверняка волнуется. Мой стиль, Шлагане, если кто не знает, знаешь, называю его мертвым, потому что почти без ума шлагане. А можно чуть-чуть ближе микрофон там? Вот так? Да. Все. Простой щенок я в жизни не бывал. Тропу стерял, что вытоптала мать. Пути своем отврата и запалы по возрасту успевшие повидать. Снимал ножи, что вытыканы в спину, пройдя порог, смиренный никем, однажды неизвестный вас покинул, и канув познавание дилем. Простой щенок я, но кандалы малы, опять терплю безвыходность систем. Я не хожу в те воды со шакалы, не поднимаю богословных тем. Да что поднять в каталоге религий? Вы что не тыкни, не взглянуть без слез? Я лишь щенок, узнавший не по книге, как умирает от рутины пес. Вот. А дальше. Еще чуть-чуть, и меня сорвет. И крыша со свистом слетит с катушек, я не стерплю более тот помет, что сыплет градом мой мир игрушек. Еще чуть-чуть, и слезу с петель. И на шарфе, что застянет шею, я не стерплю тошноты метель, и как цвета его скальп обрею. Кричу о шторм, все пошло к чертям! Рехнулся сам от невежды и боли. Не понят всем, и уйду к смертям. Мне не хватило для жизни воли. За смерть. За смерть. Прям как тост. И теперь два перерождения. Бесконечное перерождение. Я просто бежать устал. Стою перед вами. Голый. Не строю тупой оскал, спуская тропы. Полы. По телу сочится кровь. Я вниз опускаю руки. Не будет веселья вновь, я сгинул от смертной скуки. Не пяльтесь, сидите вон, не тычьте мне палкой в брюхо. Я сделал бы вам поклон, но вы зашептались в ухо. Уставший от войны бед, мне больше уже не надо. Богатый едой обед, не просто от нашей, ладан. Я путник, скиталец, бог, и доктор, и сумасшедший. Себе не жалея ног, пустынный лет прошедший. Не просто бы встретить смерть, но время смеется, сволочь. Безумочь уже терпеть, кладет меня в люльку в полночь. И снова мой детский хрип пронзает во сне бездонный старинный часовый скрип и душу печали полный. И теперь мое крайнее стихотворение, которое я даже хочу сделать своим псевдонимом, Эрнесто, мексиканское имя. Эрнесто значит «борец со смертью». Со смертью воины давно не в честь. Мой мексиканец грозил ей плетью, когда по ветру настигла весть. Он не сдается, мальчишка дряхлый, взывает предков, как понятых. Смотреть на кости, на запах затхлый, в глубину страха глазниц пустых. Безумный всадник годов минувших, Эрнесто бьется, мой друг упрям. Эрнесто плачет от ран опухших, харкает кровью в лицо чертям. Эрнесто знает, что будет после. Эрнесто помнит, что было до. Ходил под небом, околь да возле. Играл с богами, луны в лото. Сражен до праха в песках Эрнесто, тягучих цепью окоп золотых. Но сам Эрнесто в себе маэстро, взлетела птица с волос седых. Летит Эрнесто, орет над клетью, смеется громко из бег тюрьмы. Эрнесто значит боец со смертью. С тобой читатель Эрнесто.